Всем привет, дорогие друзья! Погодка прям распогодилась, я выехал покататься и записать для вас видосик. И речь сегодня пойдет о довольно обширной, так скажем, проблеме йобриков, да и всех, в принципе, мотоциклов этого класса, а именно это скрип заднего тормоза. И это связано не с какими-то там дефектами, плохими колодками или недоработками, а это именно, так скажем, делается временем. И в общем-то этот скрип, ребят, вообще никак не мешает вам передвигаться, тормозить, он вообще никак не влияет на эти параметры. Это просто как бы неудобство, неприятность того, что скрипит. Это очень сильно раздражает, и по сути нормально пользоваться задним тормозом не получается, потому что чуть ты в него вдавливаешь, вот буквально чуть-чуть, чтобы он прям тормозанул нормально, он начинает скрипеть. Это очень-очень неприятно. Он, конечно, тормозит отлично, ничего не меняется, но это неприятно, что сильно так скрипит, прям даже уши режет. Поэтому я в основном пользуюсь передним тормозом. Но, как вы видите, сейчас я все идеально сделал, у меня вообще ничего не скрипит, я еду, наслаждаюсь, просто торможу двумя тормозами. И все-таки, когда прибегаете к экстренному торможению, то есть пешеходный, там какой-нибудь пешеход вышел, используйте два тормоза. Ну а так, ребят, на йобрике, в общем и в целом, вообще никаких проблем у меня не было. За все время я заменил вот при покупке аккумулятора, сразу поменял масло, потому что мотоцикл стоял какое-то время. Да и вообще нужно всегда, когда вы покупаете новую технику, желательно менять аккумулятор и масло. Ну, по крайней мере, масло. Вот. Потом я смазывал цепь регулярно, раз в 500 километров где-то. Но это тоже вообще фигня, вопрос очень быстро смазывается. И вот сейчас я заменил воздушный, не заменил, а почистил воздушный фильтр и почистил колодки. В принципе, это даже не проблема, просто, ну, так скажем, убедиться, что воздушный фильтр, он чистый, а колодки, они скрипели. Это тоже как бы не совсем, так скажем, поломка какая-то. Это просто дефект, который очень просто устраняется. Поэтому, ребят, нужно обязательно иметь задний тормоз. Он обязательно нужен, и нужно, чтобы он был нормальным, нормально работал, нормально тормозил и ни в коем случае не скрипел. Использовать обязательно нужно оба тормоза. И, собственно, ребят, в чем же заключается проблема? Задний тормоз, как все знают, на йобрике барабанный. Передний, к нему вообще претензий нет, он дисковый, он офигенно тормозит. Он и является основным. Задний же тормоз, он барабанный, и он, так скажем, дополнительный. И в барабане на Yamaha UBR 125 со временем все-таки уже 6000 километров намотано на моем йобрике. В общем, пыль скапливается, которая нападает с самих же этих колодок, то есть они стираются. Из-за этого колодки стираются, и вот этот стертый материал, он падает на барабаны, потом снова втирается в колодки, и на них образуется такая блестинка, которая в дальнейшем начинает скрипеть все больше и больше. Устранить это, как вы понимаете, очень и очень просто, и сегодня я вам как раз покажу, как это устранить. И заодно мы с вами почистим еще воздушный фильтр на этом мотоцикле, все-таки его тоже уже пора посмотреть, почистить, может даже сменить. Поэтому, ребят, приятного просмотра! Ну что ж, ребят, начнем, наверное, мы с воздушного фильтра. Собственно, для того, чтобы снять воздушный фильтр, нам нужно всего лишь открутить вот эти два передних болта и снять защитную крышку, на которой написано Yamaha UBR 125. Затем откручиваем вот эту вот черную крышечку, на которой вроде как 5 болтиков, и точно так же просто рукой ее снимаем. Она держится только на этих болтах, и никаких сложностей не возникнет. Далее нас уже ждет сам воздушный фильтр, который состоит из двух частей, вот этой поролонки и самого бумажного фильтра. Что мы с этим делаем? Вытаскиваем его, поролонку можно помыть, и бумажный желтый фильтр нужно пропылесосить. И также саму крышечку тоже можно помыть, и внутри вот этот вот, вот эту дырку саму, куда засовывается, тоже надо пропылесосить. Собственно, и все, ребят. Мы прочистили воздушный фильтр. Можно его, конечно же, сменить, но он был настолько чистым, что я никакого смысла просто не вижу.
И просто теперь ставим все на место. Точно так же вставляем сначала поролонку к бумажному фильтру, потом засовываем все это вместе назад, закрываем крышечкой, закручиваем назад болты и втыкаем саму вот эту защитную крышку, на которой написано UBR 125. Это сделать просто, ну, каждый может, это очень легко. Но я вам хочу сказать, что за 6000 километров на ёбрике там накопилось очень-очень мало грязи. Я просто хотел проверить, убедиться в том, что его не пора менять, и, собственно, я это сделал, и все прошло удачно. Далее, ребят, теперь настал момент более сложный такой. Нам нужно прочистить задние колодки. Для этого нам нужно снять полностью заднее колесо, открутить заднюю ось и снять цепь. Для начала давайте уберем полностью задний тормоз, то есть ослабим все тяги, снимем их, чтобы ничего нам не мешало снять заднее колесо. Откручиваем вот этот самый нижний болтик, который отвечает за... То есть вот педальку вы нажимаете, и он тянет сам тормоз. Потом откручиваем держатель, вот эту вот вторую тягу. Для этого нам нужно отогнуть вон те металлические штучки из гайки и просто ее выкрутить. После этого убираем само крепление, собственно, барабана. После того, как мы убрали вот эти две гаечки, мы уже можем вытаскивать ось. И мы берем два ключа на 17, на 19 и держим с левой стороны одним ключом, с правой стороны откручиваем гайку. После чего нам можно уже вытаскивать, в принципе, колесо. При этом у вас выпадет еще две такие гайки, которые нужны для того, чтобы колесо крутилось. Их потом нужно будет ставить. После того, как вы вытаскиваете уже полностью ось, у вас остается еще цепь. Ее, естественно, нужно снять. Сделать это тоже очень просто. Тянете за нижнюю часть цепи и потихонечку ее снимаете просто со звезды. После чего вы можете уже смело выкатить колесо. Но хочу вам сказать, и звезда, и барабан, он может выпасть сразу, поэтому с этим нужно поаккуратнее, чтобы он просто у вас не выпал, не заморался сильно там, ни обо что, в песок не попало ничего и так далее. Поэтому аккуратно выкатываем заднее колесо. И, собственно, нас интересует его правая часть, то есть барабан, там, где черная крышечка. Там у нас находится сам барабан, и внутри вставлены колодки, которые по вот этому серебристому рычажку должны как бы открываться, и тем самым задевать барабан и производить торможение. Достаем эти колодки из самого механизма. Прям вот достаем сами колодки. Берем обычную тряпочку и берем какую-нибудь мелкую очень шкурку, чтобы подточить вот эту всю блестинки все эти. Надо подточить именно с самой шкуркой. И также нужно этой же шкуркой пройтись по барабану. И не забудьте еще, ребят, про пылесос. Можно также пропылесосить, если там капец уж как много всего, если сильно скрипело. Можно просто взять для начала пылесос, все пропылесосить, потом пройтись шкуркой, потом пройтись тряпочкой и напоследок еще раз все пропылесосить. А что касается самих колодок, нужно достать колодки, взять сразу же шкурку и пройтись очень качественно, чтобы вообще не было никаких блестинок. Цвет колодок оригинальных должен быть такой зеленоватым оттенком. И если они не блестят, то значит будет все в порядке. Барабан тоже должен быть прочищен обязательно, и колодки. После чего колодки запихиваете на то же самое место. Очень простым способом. Вы их открываете с одной стороны и потом как бы так защелкиваете их туда. Также можно смазать вот тот вот клапан, который их открывает, закрывает, обычным литолом. Главное не попасть на колодки. И можно ВДшкой смазать еще вот сам этот серебристый рычажок, чтобы он лучше ходил. Но у меня, в принципе, и так все отлично ходит и работает, и я особо там ничего не смазывал. Просто засунул их назад, вставил в колесо. И вот наступает, ребят, самая-самая трудная часть всей этой процедуры. Это поставить колесо назад, то есть на ось. Это, ребят, очень сложно сделать именно одному, потому что сверху как бы колесо особо не поднять, его приходится поднимать сбоку и одновременно вот засовывать эту ось. Она плохо очень проходила, и нужно, чтобы еще ничего не слетело, не упало. Все эти штучки должны быть на месте. Это, ребята, очень сложно, и лучше попросить кого-нибудь помочь, либо, ну, как вот лично я сделал, просто нужно поставить ногу под само колесо, тихонечко поднимать колесо и пытаться рукой просунуть уже ось. И не забудьте вот про те прокладки, которые стоят уже после звезды и после барабана, но вот перед самой осью. Потому что без них колесо будет очень туго крутиться, либо вообще крутиться не будет. Ну и, собственно, завозим колесо назад вот под брызговичок, всовываем туда цепь,
Потом всовываем вот эти вот переходнички, эти прокладочки, как я вам сказал, которые выпадут у вас. Вот всовываем их и достаем ось. Поднимаем колесо чуть-чуть ногой, просовываем ось. Когда оно у вас выходит немножечко уже из барабана, снова берем этот же переходничок такой, прокладочку, всовываем опять. И не забудьте еще всунуть тяги, потому что они тоже могли у вас выпасть при снятии колеса. Всовываем также назад эти тяги и просто просовываем ось, и уже там гаечным ключом просто закручиваем эти гайки, затягиваем и вешаем все назад. Здесь просто, ребят, элементарно. Если вы сняли, то вы в любом случае должны одеть. Единственная проблема — это именно вот поставить колесо, потому что оно не сильно легкое, а подступиться там, ну, не так-то просто. Ну и по сути, ребят, все, процедура завершена. Теперь просто настраивайте задний тормоз, вот эту самую нижнюю левую гайку вкручивайте вправо, он будет более у вас тугой такой и резкий. Вкручивайте влево, он у вас более плавный будет и больший ход у педальки будет. Регулируйте все как вам надо, и все должно работать идеально, потому что у меня тормоз вообще сейчас заработал прям, я им стал пользоваться по-настоящему. И самое главное, ничего не скрипит, не мешает, и, блин, все просто офигенно работает. Так что, ребят, самое главное при этой процедуре — ничего не бояться. То есть многие думают, вот, я полезу в эту качественно собранную технику, что-то там наврежу. Конечно, в двигатель какой-нибудь лезть не стоит, но, блин, снять заднее колесо... Я вообще ни разу не разбирал ни мотоциклы, никакую технику, это посильно просто всем. Я с первого раза все разобрал, собрал самостоятельно, без чьей-либо помощи. И, ребят, это может сделать абсолютно каждый, так что не бойтесь. Обязательно снимайте колесо, если у вас скрипит тормоз, прочищайте колодки, ставьте все назад, и все будет работать у вас отлично. Ну, собственно, на этом, ребят, я с вами прощаюсь. Обязательно ждите новых видосов, они уже готовятся. У меня уже засняты материалы даже. Так что, ребят, ждите. Всем удачки, ребят, и всем пока-пока.